Сергій Пилюк – це директор запорізького музичного училища імені Платона Майбороди. А говорити ми будемо про подію, яка об'єднала ще три інші події. Значить, будуть танцювати танго, відзначати день народження і грати концерт, і все це абсолютно безплатно, якщо не брешуть ті, хто розказував про ту подію, що незабаром відбудеться у Запоріжжі. Доброго вам ранку! Доброго утра, пане Сергію. То що власне буде в музичному училищі відбуватися? 25 февраля я буду праздновать очередной свой день рождения, и уже несколько лет подряд э, день рождения я праздную концертами. Приезжают мои выпускники из консерватории, играют мои коллеги, и этот раз, 25 февраля, на сцене концертного зала Запорожского музыкального училища выступит квинтет «Мистерия». Будет исполнена, в общем-то, практически та же программа, которая исполнялась в филармонии 4 февраля, и учитывая то, что не все смогли попасть на этот концерт, это первый момент, второй, что этот концерт был платным, не все материально обеспечены так, чтобы покупать билеты. И третий момент, что многим понравилось наше выступление, они хотели бы услышать эту музыку еще раз по многочисленным. Мы студентов, и коллег, преподавателей и любителей этого жанра танго, который мы исполняем, танго, которое не предназначено не для танцев, а для слушания. Великий аргентинский композитор Астор Пьецоло является автором большинства произведений, которые мы исполняем. Вот э, это танго и будет звучать. Но перед этим будет э, небольшой, как сейчас модно называть, флешмоб, хотя это не флешмоб. Подготовленный да. выступ по Да, будут выступать представители первой школы аргентинского танга. Это э, те люди, которые заинтересованы этим жанром танцевальным, и они занимаются. И они часто сопровождают наши концерты предварительно своими выступлениями. И потом происходит мелонга, так называемый э, танцевальный вечер, когда они продолжают после концерта танцевать как бы заведенные этой музыкой, и вот они продолжают ее воплощать в танцы. Хиба под мы не можно танцевать танго? Мне на наоборот, музыка для танго – это пьяцоло. Ну, вы мыслите по-современному просто. А когда он начинал писать музыку, то традиционалисты, консерваторы считали, что он искажает аргентинское танго. Его трижды изгоняли из страны. И верхом, будем говорить, унижение было, когда таксист отказался его везти из аэропорта домой. Он сказал, ты испохабил наше танго. А сейчас в Аргентине стоит памятник, где написано «Великий Астер». И вот как раз у нас в училище есть квинтет, который играет в том же составе, в котором был квинтет у Астора Пьяцолы, и мы играем его же музыку. И мы счастливы, что у нас в городе есть Дмитрий Савенко, композитор, член Союза композиторов Украины, который аранжирует для нас эту музыку, и она звучит по-новому. Хто приносить нам успіх не только в Україні, но й далеко за її приділом? Пане Сергію, а от на ну, знов ж таки відзначати свій день народження концертом. Ви ж не єдиний, скажімо так, директор, не єдиний представник музичної сфери, який так роблять. Не ви чи не відчуваєте е, якусь, ну не знаю. Ну, желание кого-то отзначить как-то иначе, не концертом, может, там, дома, нарешьте в тихом семейном коле, ну, не приглашать. Вы знаете, у вас совершенно справедливый вопрос. Почему? Потому что по законам биоритмологии, вот есть такая наука, которая изучает э, биоритмы человека месяц до дня рождения и месяц после, они считаются самыми опасными для жизни человека. И вот когда мы празднуем день рождения, на самом деле это один из самых сложных дней для любого человека. И мы часто встречаем, вот не дожил до дня рождения, там неделю или две или три дня осталось, или там чего после дня рождения. Потому что наш организм устроен таким образом, что он переживает вот тот момент рождения, месяц до... И месяц после. И, конечно, в день рождения выходить на сцену тяжело. Тяжело и физически, и морально. Я не устаю это повторять, что мы преподаватели, нас слушают студенты, и нам важно, чтобы мы качественно играли, чтобы не было потом... У студентов никаких подозрений, что может быть не те, их вообще учат музыке. Да, ждутные фальшивые да, ноты. Поэтому, думаю, что это ну, фальшивую ноту можно простить, потому что это живое исполнение, правильно, это живой концерт, это общение со зрителем, которое предполагает, в общем-то, наивысшую степень напряжения. Духовного, коли ти граєш, і тут uh, это все прощається. Главное, щоб это було эмоционально, ярко, щоб это запоминалось. То врешті, нарешті навіщо ж а, такі? От жертви в день народження давати концерт, збирати усіх. Причому ви кажете, що концерт безплатний, ті, хто не потрапив, тобто абсолютно можливо вам незнайомі люди, чужі люди прийдуть і будуть з вас там життєвою енергією пити 25 лютого. Ні, ну ви знаєте, у нас професія така музикантів віддавати свою енергію і питати других. І... Учитывая то, что наше училище это классическое заведение, мы обучаем классической музыке. И мы, это наша обязанность нести классические образцы и воспитывать э, в лучших традициях, в лучших, э, прививать лучшие музыкальные вкусы, которые существуют. Потому что поющие трусы и все оставшиеся, мы на телевидении видим этого очень много. Но, к сожалению, мало серьезной, хорошей музыки. И я хочу высказать восхищение нашей запорожской публикой, которая всегда, извините за такое слово, набивает концертный зал филармонии с собой, если так можно сказать, на концертах симфонического оркестра Ярослава Реди, Вячеслав. Вячеслава Реди, который является моим другом. И я горжусь тем, что... Наши залы всегда переполнены. Это говорит о высокой о высоком уровне музыкальной культуры у наших жителей. Друзья, то кому бы радовалось ходить до вас на концерт? Чи до вас на Пер -пер день рождения. На я приглашаю всех любителей камерного инструментального жанра. Я приглашаю преподавателей музыкальных школ, учащихся музыкальных школ. Я предлагаю, я приглашаю всех, кто любит э, настоящую музыку, и, которая, кстати, писал Пиетсоло, которая находится в переплетении классики, джаза, э, импровизационных моментов и чистой классики. И, в общем-то, это уникальный композитор. И э, прежде всего я ему благодарен за то, как баянист по специальности, что именно он поднял баян. на такому рівні, що зараз не один симфонічний оркестр не обходиться без виконання яких-либо творів Астара Пьоцоло, і там обов'язково звучить акорд'йон, баян, бандонеон, е ще ряд інструментів, є, які є якимись родними братами між собою. Чому саме танго? Ну от я розумію, що 4-го був концерт, але, ну, можна ж було і вечір Штрауса зробити, наприклад. Дело в том, что наш квинтет, он уже на протяжении 8 лет является очень э, таким активным пропагандистом музыки Астера Пьетцова. Вот именно потому, что я вам сказал вот буквально несколько слов о том, что он поднял баян, аккордеон на самый высокий уровень исполнительства и сравнял их с виолончелью, скрипкой, с роялем, с теми инструментами, которые имеют многовековую историю. А что касается танго, а старопнет то да, танцевать можно. И даже мы совместно с Александровским уездом несколько лет назад сделали спектакль Жизнь в длину в танго, где под эту музыку Александровский уезд поставил хореографическую композицию. И она с успехом шла у нас на сцене в театре Магара. Но для меня его музыка это интернациональная вот такая грусть, интернациональная трагедийность, вот, которая у него была в жизни, это интернациональная мелодика, это вот ну, то, что, мне кажется, является одним из наиболее лучших того, что написано в 20 веке. И, кстати, его мелодии, они не раз выходили на премию Грэмми, где были отмечены как одни из лучших мелодий, именно мелодий. Потому что музыка начинается с мелодии, которая написана в 20 веке. В частности, Обливион, многие слышали забвение, и это тоже будет исполняться. Но мы 25 числа немножко уйдем от тех глубоко серьезных, глубоко грустных, таких вот, как я их называю, трагедийных тем, а будем исполнять в основном более легкое и интересное вот Именно в таком плане, в полетность, это будет и танго традиционная, компарсита из кинофильма Запах женщины, но оно правильно называется, потерявший голову. Будут танго звучать Утомленное солнце, но его правильное название Последнее, последнее воскресенье, Дамп, Остатняя неделя на польском языке. Ну в общем будем інтересно. Дякуємо за те, що завітали. І сподіваємося, що вам вдасться і відзначити свій день народження, і змусити усіх полюбити п'ятсоло з новою силою. Завдяки подій 25 лютого. Хай вам щастить. Ми переходимо до чергової рубрики. До якої а, чергова рубрика це мандрівки, і зараз відправляємося до збарецького замку.